последний день зимы сегодня. Завтра уже 1 марта. Привет, рыжий. Скажи, я ж не вижу твою леску. Привет, привет. Я ж скажи, рыбальская собака. Чего облизываешься? Вон будешь окуней. Он же к нам привык, блин. Скажи, прошлый год меня подкармливали тут. Вон Коля тебя колбаской кормит. Иди, вон колбаски даст тебе. Опа, поймал на вильту. Все, отметился, пошел. Поклевки такие, как ершовые, блин. Угу. Так вот он, я так понял, более агрессивную ему тряску надо. Ну, если на этом, да. Дело в том, видишь, у тебя типа агрессивная, но вот там-то она не сильно ходит. Вот с этой надо вот такой даешь, как все, но я потихоньку слышу. А когда ты потихоньку, она как почти не шевелится, поднимает слабенько. Тем не менее, что-то такой маленький совсем. Такое размашистое, плавное. Такого отпустить надо. Поклевки чуть пониже и пошел. Есть поклевки? На это считай. Ну да, такой. Ну и на игру смотри на какую. Как на безмотылку. Видишь? Thank you.
прям хлопьями повалил снег. Погодой, может, не угадали? Может, погода не угадали? Что не опускается, думаю. Опа. Ну, понятно, чего. Шибко не зацепился без подсечки-то. Ну. Да я опускаю, опускаю, но не опускается. Не дал опуститься он. А я врубиться сразу не понял, что леску толкаю туда, она не лезет. Олег прет там. Хрен там. Неожиданно так ударил. Хрена. Заглотил. Опять пока опускал. Ударил просто. Тоже, как ты говоришь. Что за это место? Придавило, да? Если с утра на активную игру брал, сейчас на чуть заметно.
19:11. Нормально стало. Совсем ненормально. Совсем все пусто. Но и опарика сожрали. Пусто-пусто. Совсем пусто. Да, конечно. Поклевки-то вот идут даже на пустую мормышку. Так вот, я смотрю, что-то крючок-то пустой. Может, он на пустой не берет. Смотрю, палаток нету в этом. Ну. Там же обычно с ночевой-то ставят постоянно. Они вон все в подпоре, видимо. Елец. Чертик работает. Да, конечно, удобнее будет на одного-то. На одного-то удобнее будет.
Снег сыпет и сыпет. Слабины не давай. За пузо. Да ну. Я уже сколько раз ловил. Берет наверх. Дрочит, а видишь, что так цепляет. За хвост. Ну это вот отпустить надо, наверное. Кажется, тащишь такое это. Ну вот на стоячку даже мотыля не съели. Ну должны были ободрать же все равно. Нифига. То, что не шевелится, то мертвое. Сколько простояла удочка, и все целое, и мотыль, и опарик. Только начал двигать, сразу поклевочки. Ну слушай, это, на одного опарыша меньше сходов. На одного опарыша меньше сходов, правда и поклевок реже. Прямо вот хлопьями. Такая красота. Для моря это уже кабанчик. Для моря это кабанчик. Только опустил, есть-то.